в Европе и с 2008 года во многих европейских странах большое количество людей. Я думаю, что если там всех посчитать, это будет за Европе. И с 2008 года во многих европейских странах большое количество людей. Я думаю, что если там всех посчитать, это будет за странах. То есть на данный момент движение за Украину чистое является частью международного движения. И в этом году в этом движении участвует 91 страна. Вот идея какая? Идея выйти на уборку мусора в городах, селах, поселках, вот, для того, чтобы в один день массово, мощно, скажем так, провести... Мы попытаемся приложить все силы для того, чтобы эта, скажем так, массовая толока прошла на довольно-таки достойном уровне. Уже на данный момент нами, вот, скажем так, группой небезразличных людей, которые планируют мероприятие на этот день, определены 12 мест уборки мусора. В основном это места, Которые, ну, скажем так в которые практически никогда не заглядывают э, те люди которые должны например я могу вам сказать что э, инициативная группа есть для уборки на Лужке в районе э, Нижнесероводской улицы инициативная группа есть для уборки на пляже Гусинцы с которой кстати фонд за зачистомиста в прошлом году тоже проводил в мае месяце работы еще хочу два слова буквально сказать о том что вы видите вот здесь адреса сайта вот, let's do it org.ua это сайт киевский он принимает регистрацию людей которые хотят убрать в своем городе в этом перечне есть то есть если вы захотите например или кто-либо захочет принять участие в этой акции ему желательно зарегистрироваться на этом сайте либо же обратиться к нам как координаторам проекта по городу Сумы, и мы, скажем, поможем определиться с местом уборки нашего места и, соответственно, або студенты сами выбирают, какие места, где они хотят прибирать, або мы долучимся до тех мест, которые будут вызначены уже фондом. Вот. и между командами, которые будут активно долучаться до прибирания, например, какой-то большой территории, будет Нація комунальними службами, можливо, парку віжна буде проводитися потім там ігри, змагання, невеличкі призи для того, щоб молоді було скажем так цікавіше приймати участь в прибиранні міста. Ще виникала нас така ідея прибрати пропиткові території і двори наших нашого міста. Тому що після такої зими двори дуже грязні і багато мало населення виходить прибирати дійсно ці двори просто минають. Це сміття, яке лежить під ногами, і в принципі серед молоді теж виникли такі інцітивні групи, які готові залучати жителів своїх дворів, для того, щоб цей день вийти і пробрати сміття, яке там знаходиться. І відповідно для таких учасників ми пропонуємо зіграти там чемпіонати дворових футболів. Це буде цікаво для молоді, яка в принципі активно, активно збирається долучатися до цієї Звичайно, проводимо е зелені вихідні, так звані у нас. Університеті, тобто, ми, а саме в чистий четвер, цього року плануємо прибрати навколишню територію нашої рідної. Тобто, ми своїм власним прикладом підтримуємо акцію чистий четвер по-Сумське і закликаємо представників усіх університетів долучитись до акції, яка пройде 28 квітня. Ну от, наприклад, ми общались з Льошею Фідіною. Він сказав, що. Что... студенты педагогического университета помогут нам и в парке, и проведут уборку и вокруг своих корпусов. Вроде как сделаем Украину чистой, чистый четверг по это как, ну скажем, усиление, то есть, а может быть даже как подготовка перед глобальной уборкой города.